Я вітаю вас на парламентському телеканалі Рада. Це програма Власний погляд. І в наступні хвилини у нас в студії народний депутат України, який представляє фракцію Удар Віталія Кличка, Олександр Мочко. Вітаю вас, пане Олександре. Добрий день. Пане Олександре. Насамперед розпочнемо із Криму, тому що ви і працювали в Криму тривалий час і працюєте в комісії, яка опікується проблемами Криму в парламенті. Одна вашу думку, які очікування на сьогодні людей в Криму? Не тих окремих політиків, які ще кілька днів тому закликали до сепаратизму, а дійсно людей пересічних людей, які живуть в Криму, в автономії. Ну, во-первых, я вам хочу сказать, что люди, которые живут в Крыму, они ничем не отли... обычные простые люди, они ничем не отличаются от людей, которые живут э, в Киеве, которые живут в Донецке, которые живут э, во Львове или которые живут э, в Ивано-Франковске, да, это такие же граждане Украины, это такие же нормальные люди, которые хотят жить по нормальным законам, которые хотят, чтобы не было в стране коррупции, которые хотят, чтобы в стране был порядок и спокойствие. Это вполне нормальные люди. Но так сложилось исторически, что большая часть населения в Крыму говорит на русском языке. Это наша история, и нашу историю мы должны уважать. А заявления, призывы некоторых политиков, недальновидных, которые кидают разного рода сепаратистские заявления, ну, в первую очередь, я думаю, что... Службы безопасности Украины и правоохранительные органы должны заняться такими заявлениями, провести полное расследование, и виновные должны в этом быть наказаны. Заяви, які були декілька днів ще тому, ну більше тижня тому і сьогодні вони кардинально відрізняються. Звичайно, да вони відрізняються дуже кардинально, тому що якщо взяти допустим, заявлення там неділю назад, це були жорсткі заявлення у тому, щоб відсоє від України і так далі, і так далі, то сьогодні вже звучать що на заявлення сьогодні і... представитель сегодня и представитель Совета Министров Автономной Республики Крым, глава Совета Министров Автономной Республики Крым Могилев вчера выступил с заявлением о, том, о недопущении сепаратистских заявлений, о том, что должно быть в Крыму спокойствие и порядок. Mm. То есть мнение и, скажем так, мнение и фразы сегодня звучат совершенно другого характера. Mm. Але тим не менш, на сьогодні маємо, що продовжується таке протистояння, от зокрема, от нещодавно в кричі були побиті активісти. Як уникнути такого громадянського протистояння, яке маємо на сьогодні? Можливо, треба більше ну, включитися в роботу силовикам правосудий. Я вам я вам скажу, що на самом деле гражданського протистояння в государстві немає. Було протистояння бандитської власті і протистояння... простых нормальных людей наши активисты вышли для того чтобы провести митинг на провести митинг в центральной части города керчи провести в шануватой память убиенных на улице Институтской и погибших на Майдане от рук силовиков. Когда они начали проводить это мероприятие, на них набросились вооруженные тетушки. Это было порядка там, 200 человек, которых завезли. Они были вооружены битами, они были с повязками георгиевских ленточек. И на сегодняшний день есть информация, что этим людям способствовали городские власти и городская милиция. Эти факты все зафиксированы, и сегодня правоохранительные органы и Служба безопасности Украины сегодня этими всеми вопросами занимаются. Ви... І виновні будуть наказані однозначно. От ви сказали, що в Криму такі самі люди, такі самі проблеми, які треба вирішувати поступово, але люди переважно більшість людей спілкуються російською мовою в контексті того, що було прийнято в парламенті. Закон про засади мовної політики був скасований. Наскільки це на сьогодні може сприйнятися в Криму? Можливо, було окреме рішення по Криму прийняти? чи якось пояснити. Мож... Во-первых, щоб ви розуміли, в Криму язикової проблеми не було. нет и не будет в крыму разговаривают большая часть населения на русском языке крымские татары разговаривают на крымско-татарском языке есть люди которые разговаривают э, на государственном языке на украинском вот этот вопрос всегда поднимался перед выборами вопрос языковой всегда вбрасывался той властью которая была раньше всегда вбрасывался дабы расколоть людей и получить голоса на выборах тот и законопроект, который был внесен Киваловым Колесниченко, во-первых, мы видели все, как он принимался, он был, он был принят с полными нарушениями. Вчера этот законопроект был отменен. Дело в том, что он и не работал. Для полного запуска и работы этого закона необходимо было из бюджета выделить там порядка 15 миллиардов гривен, чтобы этот закон полностью работал на территории Украины. Я еще раз повторю: на территории Автономной Республики Крым никогда не было проблемы с языком. Никто никому не насаждал говорить на том или на ином языке. Все всегда как хотели, так и разговаривали. Я, от, как кримчанин, разговариваю спокійно на русском языке і спокійно виражаю свою позицію. Но як народний депутат України, коли я выхожу за трибуну в парламенті, я виступаю на государственному язике, кажу державною мовою, пане Олександре, От найважливіше на сьогодні це те, що в Криму ми бачимо. Так званий російський фактор по перше, чорноморський флот? По-друге, про це неодноразово говорили і політики. Люди українці отримали громадянсько -російсько громадянство Російської Федерації. Наскільки він визначальний на сьогодні цей вплив Російської Федерації на тих людей, які проживають в Криму? Ну, во-первых, я вам хочу сказати, ми всі прекрасно знаємо, що по законодательству України запрещено імідвойного громадянство. В России разрешено иметь двойное гражданство, а в Украине запрещено. Это заведомо нарушение законов Украины. Это первое. Второе. На самом деле, на самом деле проблем нет. Все, что создавалось, это все создавалось всегда искусственно, всегда создавалось властью, для, дабы для того, чтобы получать голоса русскоязычного населения на выборах. И в основном этим фактором всегда пользовались пророссийские, пророссийские силы в Украине и на территории автономной республики Крым. Вот, допустим, можем привести пример. Вчера в Севастополе прошло, прошел митинг в центре города, где присутствовало порядка 20 тысяч горожан севастопольцев. И на этом митинге было принято не совсем понятное решение, когда было проголосовано и избран главой города, пока по неподтвержденной информации, гражданин Алексей Чалы, который имеет двойное гражданство, в том числе гражданство и Российской Федерации. Обрали на митингу? Да, совершенно верно. Выбрали его на митинге. Выбрали этого человека на митинге, не проводя никакие выборы. Дело в том, что Яцуба, губернатор города, он сегодня подал в отставку, и по законодательству городом на сегодняшний день управляет первый зам Яцубы. Есть городской совет, легитимно избранный э, в 2010 году, есть секретарь городского совета. Но так сложилось, что у Севастополя есть особый э, статус, как статус города, да. Да, где нет мэра, есть городской совет, есть э, секретарь совета и есть губернатор, который назначается, э, называется он... Э, называется он глава держа... міської державної адміністрації міста Севастополя. От Володимир Яцуба пішов в відставку, мер Ялти пішов у відставку. Про що це свідчить? Це Це протест, чи це просто визнання попередніх помилок? Чи це не бажання працювати з новою владою, чи це не, не бажання визнавати от, е, ті функції, які сьогодні взяла на себе Верховна Рада в цій складній ситуації? Сьогодні, сьогодні, кстати, було засідання тоже Ялтинського городського совета, на котором е, мэр Ілаш регіонал заявила том, что он уходит в отставку, и Порядка 30 депутатов партії регіонів написали о виход. о выходе из фракции о выходе из э, партии э, регионов и, и, и о несогласии с тем что э, с тем что творилось до этого в, в государстве дело в том что мы все прекрасно понимаем э, на чем держал на, на, на чем держалась э, эта власть это на тотальной коррупции на запугивание э, эта власть держалась э, на Взяточничестве эта власть держалась на продажных, на продажной прокуратуре, на продажных судах, на милиции, которая избивала детей, которая избивала студентов. Как только, как только верхушка рухнула, этот карточный домик рассыпался. И на сегодняшний день на местах уже начали и мэры, и губернаторы, и депутаты массово покидать фракции и фракцию партии регионов и саму партию регионов и заявлять о несогласии с политикой этой партии. Кабинет министров наразі працює в Крыму. Совет Рада Министров Автономной Республики Крым на сегодняшний день, да, она работает. Сегодня есть руководитель Рады Министров Автономной Республики Крым, сегодня есть Крымский парламент, сегодня есть органы в Крыму, которые работают. И на сегодняшний день мы должны сохранить стабильность и спокойствие на территории Автономной Республики Крым. И мы должны дать сигнал, І ми подаємо сьогодні сигнали, що на самом деле сьогодні все нормально, і ситуація в страні починає вже стабілізуватися. Угу. Відносно сигналів, як ви прокоментуєте, ваші думки з приводу відкликання посла Російської Федерації в Україні? Як це сприймається в Криму? Оскільки говоримо про Крим, про очікування від парламенту від, ну, взагалі від ситуації в країні? Ну так, да, була така інформація, що посол Зурабов був отозван в Москву для проведення. консультации на самом деле я могу только догадываться у меня нет точной информации для чего он был отозван ну давайте поживем и давайте поживем посмотрим я думаю что в такой ситуации которая у нас произошла в стране это правильный шаг угу. Пане александр еще важный момент отношении крымского татарского народу завжди его не на а национал патриотичней силы. Насколько они на сегодня так не на, не, не на национал патриотично на а на, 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 на демократические силы да mm -hmm. крымские татары их порядка сегодня 300 тысяч населения в крыму они всегда были ориентированы на всегда были ориентированы на демократические силы в нашем государстве они сегодня выражают свою позицию они сегодня выражают то, что они также хотят, как и все нормальные граждане Украины, жить в нормальном государстве, чтобы в Крыму не было взяточничества, чтобы в Крыму не разворовывались ценные земли, чтобы в Крыму э, было спокойствие. И для них это тоже важно, как э, людей, которые проживают на территории Автономной Республики Крым. Угу. А, так также про то, что несколько лет назад угода была Підписана між Україною та Росією про розмі розміщення Чорноморського флоту, от на вашу думку, ця угода буде виконана до кінця стосовно перебування, оскільки зараз е, такі, в принципі, невизначені стосунки України з Російською Федерацією? Ну сміть по поводу невизначених стосунків з Російською Федерацією, давайте поживемо і увидим. Я думаю, що сьогодні політика государства буде направлена іключительно. на то, чтобы был мир и спокойствие в нашем государстве. Мы все сегодня прекрасно понимаем, к сожалению, какой ценой, к сожалению, какой ценой все это произошло. смена власти. Сегодня сотни убитых, тысячи ран... около сотни убитых, тысячи раненых людей, много людей находятся в больницах, на лечении и так далее и так далее. Мы такого в государстве не должны больше допустить. Поэтому нам нужно сохранить добрососедские, нормальные, хорошие отношения с Российской Федерацией еще одно запитание на завершение нашей разговора. Тут постоянно фракция «Удар», ваш лидер, заявлял про то, что треба полное перезавантажение власти. Это касается Крыма или нет? А, конечно, конечно. А чем Крым отличается от э, других регионов Украины? Дело в том, что мы же все прекрасно понимаем, что коррупция была как во Львове, коррупция также была и в Крыму. Как коррупция была в Киеве, так же она была и в Луганске. И все это было под единым начале э, этой власти. Поэтому должна быть полная иллюстрация власти, начиная с органов правоохранительных, начиная с судов, начиная с прокуратуры, начиная с органов местного самоуправления и так далее. Все эти факты зафиксированы. Фракция партии Удар. И партия Удар всегда говорила о том, что мы будем проводить иллюстрацию после того, когда мы придем к власти. Поэтому много зафиксировано фактов нарушения со стороны чиновников. И в ближайшее время все эти люди будут притянуты к ответственности, будут наказаны. Mm -hmm. Ті, які займалися э, приступними діяннями, і виконували приступні прикази відносно кроків. Тобто відставка Кабінету міністрів Криму, потім можливо переобрання Верховної Ради Криму, так? Я правильно розумію? Повне перезавантаження влади. Спочатку э, орган виконавчий, потім законодавчий, який працює в Криму. Всі ну... мають піти у відставку для того, щоб очиститись. Конечно, конечно. всі повинні уйти в відставку для того, щоб ми могли нормально проводити нові вибори і вибирати нову, нову власть, яка не буде займатися корупцією. Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Глядачам нагадаю, що сьогодні разом з нами був народний депутат України Олександр Мочков, який представляє фракцію. Удар Віталія Кличка. Залишайтеся з нами. До побачення.